В одном селе жил когда-то пес. Всю жизнь нес он службу исправно, да вот состарился. И нюх не тот, и глаз не тот, и ноги как не свои. Хозяева у него были люди добрые, и все терпели. Бог помощь! Ты что, по деревьям лазишь? Да вот, птичку хотела. Ага. Да я это, гулял. Гулял. Ага. Выгнали. А помнишь, как ты меня гонял? Так я это... Ну да. Работа такая, да. А я всю жизнь тут мотаюсь, и никто мне сам косточку не даст. Так я это... Теперь как я, а?
Делается. Ну, пока. И стал пес жить как прежде, даже еще лучше. Со временем забылись прошлые неприятности, все забылось. Я это. Что? Опять? Не, ты это, есть хочешь? Ты заходи, если что.